Приветствую вас, дорогие друзья! Вы на канале Мастер Сэм. В прошлом ролике делали потрясающую клубничную водочку. Но, чтобы закрыть уже тему с клубникой, я решил все-таки сделать клубничный самогон. Только, уважаемые друзья, про то, как я ставил брагу, показать уже не смогу. Я думал, ничего интересного нет, но ваши комментарии показали, что клубничный самогон – это интересная тема, поэтому поставил брагу, без камеры. Но ничего страшного, я расскажу, как ставил брагу. Там абсолютно ничего сложного, можно прекрасно все понять со слов. Там было 16 килограмм спелых, вкусных клубничных ягод. 16 килограмм, повторюсь. На 16 килограмм ягод я добавил 6 литров воды. Итак, 16 килограмм ягод клубники и 6 литров воды. Клубника в этом году совсем не сахаристая, но очень ароматная. Я добавил сахар. В принципе, в клубнику я рекомендую всегда добавлять сахар по пропорциям сахара к клубнике. Сахара к клубнике максимальное количество, которое можно добавить без особой потери в ароматике и в качестве, это 1 к 1. Но я рекомендую добавлять 1 к половине. То есть на 16 килограмм клубники я добавил 8 килограмм сахара. А к сахару гидромодуль 1 к 4, то есть 32 литра воды. Плюс 6 литров того, всего получилось 38 литров воды, 8 килограмм сахара и 16 килограмм клубники. Конечно же, клубнику нужно было всю мелко размять в пюре, просто руками взять ее помять, чтобы не было целых ягодок. И все это, дрожжи я использовал вот такие FD3, специализированные дрожжи для бренди. 2 вот таких флакончика ушло на полную бочку браги. Сейчас планирую все это перегнать. Только прежде чем перегнать, нужно все это процедить. Итак, поехали процеживать. Для этого есть лавсановый мешок и немножко времени. Поехали. Процеживать я все буду сразу в медный куб. Ну, поехали. Что хотел рассказать. Пока шло брожение, аромат клубники стоял просто неимоверно вкусный. Очень хочется попробовать, что же получится. Вот так наливаем прямо в мешок. Очень хочется надеяться, что получится обойтись без пресса. Все, отжали. Ну а вот эту мезгу, кожицу я выбрасываю. Кто-то еще раз на ней пытается ставить брагу. Но это уже будет совсем не то. Да, будет аромат, но это будет жалкое подобие. За количеством я никогда не гонюсь. Поехали дальше. В общем, смысл снимать весь этот процесс я не вижу. Вот так наливать, литров по 5, по 6. И потом выжимать. В общем, если пресс не нужен будет, тогда я уже просто включусь, когда будет полный куб. Если нужен будет, тогда посмотрим, как работать с прессом. Слава богу, пресс не потребовался. Набрался полный бак. Ну что, погнали. Включаем подогрев. Итак, друзья, смотрим. Вот идет куб, переходничок, царга из нержавейки, царга медная, еще одна маленькая медная, медный холодильник, попугайчик и узел отбора. А в царге из нержавейки есть 2 медных пыжа. Чтобы потом проще было и меньше нужно было чистить медные трубки, но меди я поставил по максимуму. Все, практически кроме шлема. Шлем тоже не захотел чистить, потому что перед ним медный пыж не поставишь. Медные пыжи соберут на себя всю вот эту вот сернистость, которая потом сложно отмывается. А уже потом в последующей перегонке я поставлю или шлем, или колпачки. Надо будет еще подумать. В кубе 88 градусов. И вот побежали капельки первые. Как можно заметить, 50 Ну, было 59, сейчас чуть поднялась.
литра 2 уже сбежало, если быть совсем-совсем честным. Но довольно уверенной струйкой, вот такой довольно уверенной струйкой отбираем спирт-сырец. Запах стоит просто фантастический, приятно пахнет клубникой. Ну, продолжаем отбор, дальше посмотрим. Друзья мои, закончилась первая перегонка. Я не стал снимать, было поздно. Да и что там особенно показывать. Остановил я перегонку, когда спиртозность струе была 10%. Это не зерно. Решил до конца не дожимать, так как смысла особого нету. У зерна в хвосте очень много ароматов. У ягоды, насколько я помню, насколько я знаю, в хвосте практически ничего нет. Поэтому остановил на 10%. Что получилось по выходу? Получилось 15 литров спирта сорца 38%. Высокая спиртозность, потому что перегонку поставил на 10%. Дожимал бы до конца, естественно, процент спирта в спирте сорца был бы намного меньше. Разбавил я все это еще дополнительно 5 литрами воды. Налил опять же в медный куб, поставил шлем и включил все на подогрев в ожидании первых капель, когда начну отбирать головы. Ну вот, собственно, сам куб, шлем. После шлема идет конус. Маленькая царгочка исключительно для высоты, чтобы удобно было. 2 медных поворота на 90, медный холодильник и замечательный попугай, который ведет в емкость отбора. Друзья мои, по спирту сорцу, признаюсь честно, думал, ароматика будет намного лучше, будет больше пахнуть ягодой. Запах есть, но не могу сказать, что я прям очень сильно воодушевлен. Ну, посмотрим, что будет в конечном итоге. Мы больше все-таки заберем верховых фракций, поэтому надеюсь, что в конечном продукте аромат и вкус клубники будет намного больше, нежели в спирте сорце. Но на самом деле очень сильно порадовал для такой не сильно сладкой клубники выход 15 литров спирта сорца на 15 литров спирта сорца 38-градусного, но это довольно неплохо. Голову отбираю очень быстрыми капликами. Где-то пол-литра, дальше все на запах. Отобрал я 550, чуть больше миллилитров голов, где-то 570. И вот набрался попугайчик, только побежали первые капельки. Где-то 83 спиртуозность. Вот такой тоненькой струйкой отбирается. Мощность сейчас идет 1,4 киловатта. Друзья мои, в общем, 64% спиртуозности остановил я перегонку. Сейчас подведу итоги, что, как, сколько получилось. Ну и, конечно, продегустируем продукт. Друзья мои, подводим итоги. Получилось 4,5 литра товарного потрясающего тела. Я уже не говорю про то, что хвосты, конечно же, я догоню из того, что осталось. В последнее время я начал заниматься больше дистилляцией, поэтому я выгоняю ароматное тело, а хвосты уже собираю в отдельную емкость, причем я их мешаю все из-под клубники, из-под пшеницы, из-под ячменя и отправляю на ректификацию. Получается отличная основа для любых настоек, для джина, ну и для всего остального. Да, иногда и всегда нужно иметь нейтральный спирт, который можно разбавить и получить абсолютно нейтральный напиток, скажем так, нашу всем известную водочку. Разбавил я для дегустации. Аромат довольно мягенький, приятный, но не выраженный клубникой. Просто клубника есть, она, конечно, раскроется через недельку, дней 10, но когда в прошлом ролике я ароматизировал через барботер зерновой дистиллят, аромату было клубники намного больше. Здесь мягко, приятно, ну, и легкий оттенок клубники, он более глубокий, но не такой вот. Наверное, если бы я не знал, что клубника, я бы не угадал, что это. Пробуем.
Но на вкус совсем другой напиток. Это уже не тот напиток, который ароматизировали барбатером. Здесь во вкусе очень мягкий, очень насыщенный, очень приятный. Ну, первое, здесь дистилляция на шлеме. Там все-таки была ректификация и потом дистилляция через барбатер. В общем, другая история. Но здесь напиток более мягкий, более бархатный. И во вкусе присутствует клубничная вот эта сладость. То есть во вкусе клубника раскрывается сразу практически. В аромате нет. Искренне надеюсь, что через какой-то промежуток времени появится аромат клубнички, но во вкусе она присутствует сразу. Спорные чувства. По вкусу напиткам я очень доволен. По мягкости, по питкости все есть. Вот ароматика немножко подводит. Очень надеюсь, еще раз повторюсь, что ароматика раскроется. И тогда напиток будет стоить потраченных усилий. Ну, в общем, как-то так, не знаю, что еще добавить. А вы не забывайте, подписывайтесь на канал. Приглашаю всех в Telegram чат, приходите, общайтесь. Это здорово, когда собираются люди по интересам, могут подсказывать друг другу, давать советы, спрашивать совета. И все-таки подписывайтесь на канал.